Всем привет! Всем доброе утро! Выезжаем в Маринос. Следите за нами, с завтрашнего дня начинается наше путешествие. Ага, ладно, значит, это вот надо. Мы снова в нашей любимой Меркадоне. Всем привет, всем доброе утро. Сегодня у нас понедельник. И мы с Настенкой идем. Настюшка идет со мной. Я буду делать маникюр, педикюр, бровки красить перед отпуском. А настюшки, может быть, подпряжем челку. Опять? Снова. Вот, поэтому мы уже вышли и идем. Да, но ну, может быть нужно еще немножко подстричь перед отпуском, чтобы тебе было удобно. Поэтому мы уже вышли, Настюш, сюда и двигаемся на на автобус. Выдвигаемся. На да, наш папа остался дома. Сегодня он должен успеть поменять масло в машине, потому что, так как мы едем в принципе далекую дорогу, ну не настолько далекую, но все же три часа в дороге. Нужно, чтобы машина была в порядке. А мы двигаемся на маникюр. Девчатка, мы пошли красить ногти. А я нашел такую вот корницерию рядом на Макарене. Есть у нас продаются прикольные сосиски, мясо хорошее. Это нам Петровна посоветовала. Я уже подстригся. Сейчас иду заниматься машиной. Нужно там немножко подкрасить этим карандашиком. И магнитолу там переставить немного. Камеру заднего вида поставить и, возможно, там поправить провода. Надо сначала машину переставить в тенечек. Она стоит у нас под, под окнами, но... но на солнце. Сейчас переставлю. Короче, залез. Я магнитолу тут перебираю. Открывал краску, карандаш этот гребаный и обляпал мне, все. Все, магнитолу собрал на место, камеру не подключал, потому что там кучу надо проводов проводить. Я и без нее нормально этот э, паркуюсь. Может дальше, позже как-то поставлю. Сейчас иду забирать Марину с Настей от. Короче, это что они там? Маникюр, педикюр красили. А потом, может, в гараж поеду к Морославу, еще не знаю. Но уже, наверное, не буду перед выездом я менять масло. Оно, в принципе, еще не пробежало, сколько нужно. Еще есть 2000 в запасе. Вот, а дальше посмотрим. No, I don't take shit, I got no love For the fakeness. if you wanna play tough And wanna hate this, I'll always show up And make a statement i gonna learn the consequence, of being incompetent Mental health is confidence, dreams into modestness I'm not here to save the day, that's for you to take away I could play a million mind games, but it's sad okay. I'm gonna the i I'm to the i Так всегда. Говорит, через полчаса уже час прошел и их нету. Чуть-чуть больше, чем полчаса, да? Чуть-чуть ну, больше. У -у -у. Она расстроила. Чего? Скажи... У них котик маленький. Тебе нравятся маленькие котики? И педикюр. Прикольно. О, столбы. А чего ты грустишь? Ты хочешь котика? Лаки вырос уже неинтересный кусается, атакует. Угу. Она мяу мяукала или плакала прям? Плакала. А террорист на меня опять кидался на ногу. Хорошо. как будто он спецназовец, служил три года и такой: "Я иду, он из изогло". И в прыжке такой, знаешь, сразу с этим. Это наша машина? Я не узнала. Почему я не узнала? очень сильно Хочу, вот так. Сильно? Угу. сильно. Очень сильно. Где они его, ее купили? Мы уже вышли. Откуда мы вышли, Настюшка? Где мы были? хочет рассказывать. Мы вышли, делала я маникюр-педикюр. Сделали вот такой красивый маникюр-педикюр. Не знаю, будет видно, не видно. Маникюр. А педикюр покажу вам дома. Но в чем... Что случилось? Настюшка очень захотела котенка маленького. Там, где мы были, у девочки был веслоухий котик, черненький. Настя его нянчила и говорит: "Почему Лаки не такой маленький, да, Настюш?" Ей очень хочется маленького котенка. Еще на руках сидел маленький котик. Ну, Лаки, у нас Лаки. Вот такие Ой, вот дела. Так, мы подъехали здесь возле Лос-Аркаса. У нас в Севилье есть мойка прикольная. Надеюсь, что она работает и будет свободное место. Перед поездкой завтрашней хочу помыть машину. Walk, no, no tough, that... Собираются оплачивать. Мой самообслуживания. Из Испума пенка какая-то XXL. Сейчас будем пробовать ее. Я уже не помню, какая тут фиолетовая пенка. Смотри, может брызгаться. А кстати, какой пистолет надо брать? Испума XXL. Рок красный пистолет. I got facts over facts over tracks, This and that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time? Then, better against people who fattened it, being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, This and that spitting slow, spitting fast. Spittin fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Настя, выйди посмотри. Настяна! Ты где? Ну, да, я прав. Ты вылазишь? Настя, смотри, какая фиолетовая машина. Смотри, какая розовая пена. Уйди, посмотри. <laughs> Марина покажет и расскажет, как заправляться на заправке в Испании. Да, Марина будет второй раз это в жизни делать. Закреплять знания надо, Жиш. Жиш. Давай, Жиш. Блин, я только маникюр сделала. Открыла. Почти... Не в ту сторону, правда, да? Ага, ладно. Значит. Тут можно. Это вот надо вытянуть. Это тяжелого клиента. У нас Инициар Синэп. У нас нет никакого... Селекционный продукт. Сколько? Э, смотри, так как мы не знаем, сколько у нас в баке, у нас завтра длительная такая поездка, мы выбираем ену это до полный, полный бак. Да. Если вам нужно какое-то количество, вы выбираете сколько вам нужно, денег или литров. И вводите. И вводите. Операцион ауторизада. Операцион ауторизада. Аксептава. Всё. Теперь а что мы, мы делаем? Нам сейчас скажут, не надо на фактурах. Но. No. Это ЧПшникам. Не дешуминистрарсе. Не дешуминистрарсе. Берёшь, но не нажимаешь. Беру. Нажимаем. Вставляем. не нажимаю. Вставляем, не нажимаем. Ставим. Ставили, теперь нажимаем. Все, оно заливает до полного, а когда отстрельнет, ты отпускаешь рукоятку и вынимаешь аккуратно, чтобы не забрызгаться. Стоимость у нас еврик 24 центина. Не знаю, что даёт. это нам а, скачать по пликосн. Может быть какие-то скидки, тот, тот есть.

Тут ничего не нужно. Распечатать чек, если туда, если нет, то не надо. Все, оно скидывается. На 49 евро залили 40 литров. Может, кто будет из местных смотреть? Вот поставили камеру по объездной, новые три камеры в районе Пинамонтана, Макарена, как тут еще ее назвать я не знаю, район. Короче, будьте осторожны. Три новые камеры, ограничение 50 км в час. Какой <связывающие> ну, информации поделиться? Ну, как настроение у тебя перед поездкой вообще? Что ты собралась, не разобралась? <связывающие> собралась и разобралась. Не, ну мы готовы, в принципе. У нас вещи собраны, нам осталось сложить такое Гель для душа, шампуньки, зубные пасты, зубные щетки. Мырно мыльно мыльно Мырно мыльно. мыльно, мыльно брильное, да? А мы сейчас едем в Меркадону. Наша любимая Меркадона. Меркадона. Купим пиццу какую-то, потому что я уже не стала ничего готовить. Так как ну, мы уезжаем, не хотела забивать холодильник. Баршевня. Мы снова в нашей любимой Меркадоне. Приехали, заехали за пиццу. Ты выбрала себе, я выбираю нам. Выбираю нам. Папа. Карбонара. Карбонара выбираем. Да. А можно взять хамон, допустим, завтра на дорогу? На завтра ну, На завтра. у нас будут сосиски. У нас хлеба нет. хлеб. А зачем ну, вообще на отпуск какая-то пицца. Что ты такое выбираешь? Расскажи. Смотрю, у меня заканчивается крем под глаза. Я смотрю разные варианты, какие тут есть. Крем под глаза. I got... Ребята, хотела вам показать сегодня Сегодняшний мой Маникюр и педикюр Значит, маникюр мой выглядит вот так Красивенький И тут Птички Не фокусируются А педикюр Сейчас покажу педикюр. Вот так. Ребята, еще хотела с вами поделиться такой информацией, что сегодня мне пришла на почту, пришла на почту сообщение подтверждения визита в консульство. Для меня это оказалось целым квестом. Почему? Потому что, как вы знаете, у меня новый телефон, и мой новый телефон почему-то не считывал мое лицо. То есть верификацию я пройти никак не могла. Ну и так вот, значит, э, верификацию у меня не авторизовывалась я, не могла пройти, э, почему-то у меня не, не считывала мой фейс. Мы уже пробовали разными способами, заходили, возобновили монобанк, через монобанк пробовали пройти верификацию. Все равно у меня не, не активировался диапипыс. Мы промучились, но так, чтобы сказать честно, то два с половиной часа минимум, потому что мы делали перерывы, мне нужно было успокоиться, мне нужно было собраться, потому что ничего не получалось, пробовали одним способом, другим способом, все не получалось. Но в конечном итоге, значит, каким-то чудом, а каким-то чудом это мы установили заново Дию на мой старый телефон, который мы уже отдали Насте, заново прошли всю всю процедуру верификации, авторизации, мы прошли это. Я активировала диапитпас и уже с помощью этой активации мы прошли еще раз, очередной раз по ссылке, которая предоставляла консульство. Изначально нам опять выбивала ошибку, не подтверждение и так далее и тому подобное, но в какой-то момент у нас получилось это сделать. Мы авторизовались. Пробуем заходить на сайт консульства. Он опять выбивает ошибку. Пробовали мы так, наверное, раза три. Но в конечном итоге идентифицировались мы не через DIAPIPIS, а через IDGAVUA. Через банк. Опять-таки, через монобанк. Слава богу, мы это сделали. Теперь нам предстоит еще одно подтверждение за три рабочих дня. То есть, если у нас сито 18 числа минус три дня, это получается 15 числа, нам нужно опять, опять подтвердить свой визит. Не знаю, мне нужно набраться силами, успокоить свои нервы, чтобы проделать это еще раз.

Ты выспался. Ты выспался. Ребята, у нас уже почти без 15.11. Не почти, а без 15.11. Мы посидели, посмотрели сериальчик. Сериал Wednesday, И будем потихоньку уже ложиться спать. Такой потихоньку. Чуть-чуть. По не, пора уже, завтра. Пора, да, потому что мы завтра выезжаем, выезжаем Короче, в Торре Маринос. Следите за нами, с завтрашнего дня начинается наше путешествие. Мы будем выкладывать каждый день, я думаю, даже будет больше, чем одно видео в день. Надеюсь, так будем стараться. Будем показывать дорогу, гостиницу, пляжи, кафешки что нам понравилось, что не понравилось, mm -hmm. делиться своими впечатлениями. Поэтому оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем спокойной ночи. Пока-пока. Пока-пока.